Всем привет! Меня зовут Мария. Я занимаюсь развитием детских продуктов Siberian Wellness. И сегодня я хочу рассказать про 4 базовых продукта для поддержки детского иммунитета. На самом деле иммунитет – это топовый запрос, с которым к нам приходят мамы. И, безусловно, это многофакторная история, которая начинается от состояния здоровья мамы при планировании беременности, во время нее и после рождения. Вообще, в целом, иммунитет определяют несколько факторов. Это генетика, это образ жизни, это питание и это эмоциональное состояние. Давайте проговорим основные рекомендации, которые нужно соблюдать для того, чтобы ваш ребенок был здоров и болел как можно меньше. Первое – это, конечно же, режим дня. Он должен быть регулярный и повторяемый. Второе – это сон. Ребенок должен ложиться спать не позже 10 либо 11 вечера и спать 8-10 часов для того, чтобы полностью восстановиться. Третье – это гигиена. Вы должны соблюдать все основные правила гигиены и усиливать их, если у вас есть дома кошка или собака. Следующее – это эмоциональное состояние. То есть мы всегда должны помнить о том, что эмоциональные перегрузы в семье или в обучении – это тяжело ребенку. Следующий пункт – это питание. Каждый день ваш ребенок потребляет фрукты и овощи. Каждый день ваш ребенок потребляет 2 раза в день белок, желательно животного происхождения. Идеально, если 2-3 раза в неделю это будет рыба, либо морепродукты. Сладости, выпечка, кондитерские изделия находятся в зоне вашего контроля, и у ребенка нет зависимости от них. На самом деле, если вы соблюдаете все эти рекомендации, и можете сделать себе дополнительный комплимент за то, если вы дома, например, проводите дыхательные практики вместе с ребенком, или практикуете закаливание, или даже иногда посещаете солевые процедуры. Если большинство этих пунктов вы выполняете, то вам можно дальше даже видео не смотреть. Ваш ребенок практически или полностью здоров. Но если вы болеете 2 раза в год и больше, то вам нужно обязательно подумать о том, как можно чаще эти рекомендации внедрять в жизнь. Siberian Wellness от себя предлагает 4 базовых продукта. Каждый из этих 4 продуктов помогает закрывать потребность организма в главных нутриентах, которые в первую очередь имеют зафиксированный массовый дефицит у современных детей, или их сложно обеспечить обычным рационом сегодня, или они имеют полезную доказанную эффективность для иммунитета. Так вот, безусловно, это витамин D, это омега-3 кислоты, это витаминно-минеральный комплекс и, конечно, витамин С. Давайте теперь поговорим отдельно про каждый из них. Витамин D. У нас есть целая серия роликов, экспертное мнение с опытным врачом Дарьей Киншт, ссылку мы оставим на видео. Я расскажу про то, в какой форме мы предлагаем витамин D детям. На самом деле это 2 формы. Первая – это витамин D в капельной форме на гипоаллергенном МСТ-масле. Стартовая доза – 2 капли или 400 международных единиц. Таким образом, модерируя дозировку с помощью капельницы, вы можете закрывать полностью потребность в витамине D каждый день. Это будет 5-6 капель продукта или 1000-1500 международных единиц. Более того, продукт подходит как для взрослых, так и для детей. И второй источник витамина D – это клюквенные жевательные таблетки Immunotop Светомама, которые созданы на основе сушеной клюквы, сушеного банана, сразу с 3 главными витаминами для поддержки иммунитета – С, А и Д. На самом деле 2 таблетки дают аккуратную дозу витамина D, это 120 международных единиц. Дополняет их аккуратная доза витамина А для поддержки дыхательной системы, что особенно актуально в период восстановления при ОРВИ. И витамин С, конечно же, его базовая суточная порция в объеме 50 мг для вашего дошкольника. Особенно актуально для тех, у кого детки отмахиваются от овощей или фруктов. Прямо сейчас переходите по ссылкам под этим видео, изучайте продукты, изучайте отзывы, делайте свой родительский выбор. Чем же полезна омега-3 для иммунитета? По сути, омега-3 – это полезные жиры. Они входят в состав особых молекул сигнальных, которые помогают делать отпор вирусам, поступающим извне. Если ваш ребенок потребляет мало рыбы или отказывается совсем от нее, или вы не используете регулярно оливковое масло при приготовлении пищи, то вам обязательно нужно подумать о дополнительном источнике омега-3. На самом деле
омега-3 не вырабатывается самостоятельно организмом, поэтому тут нужно будет делать выбор. Либо вы внедряете продукты, которые богаты омега-3, либо добавляете это в виде БАД. Так вот, омега-3 кислоты – это как раз тот самый БАД, который можно применять регулярно, потому что, по сути, они входят в состав нашего питания. Мы предлагаем комплекс омегалодон, Витамама в формате герметичных овальных капсул. 2 капсулы дают вам 588 мг всех суммарно омега-3 кислот. По сути, 2 капсулы вы закрываете 1/3 потребностей вашего ребенка на каждый день. Также 2 капсулы будут служить хорошим источником жирорастворимых витаминов А, Е и Д. Один продукт обеспечит вам и омегу, и все главные жирорастворимые витамины. Поэтому скорее переходите по ссылке, изучайте и делайте свой выбор. Следующий продукт, третий, это витаминно-минеральный комплекс. Не так давно у нас вышел в продажу классный фруктовый сироп Диновитамина. Он содержит 12 самых важных для роста и развития витаминов и 3 минерала – йод, железо и цинк. Мы знаем на самом деле по отзывам мам, что детки очень любят сиропы. Его легко использовать как соус в пище, разбавлять с водой для морса или давать с ложечки. Это вкусно. Вместо сахара мы используем растительный пребиотик олигофруктозу, который не нарушает естественную микрофлору кишечника, и поэтому кишечник работает у детей как часы. Поэтому это вкусно, просто и удобно. Ходите по ссылке, изучайте, а я говорю про 4-й продукт. Это, конечно же, витамин С. На самом деле витамин С легко восполнять из пищи. Им богаты овощи, зелень, фрукты. Смело добавляйте в рацион свежие овощи, фрукты, ягоды или выбирайте наш вишневый бестселлер. Это сироп с витамином С Иммунотопс Витамама. Мы используем самую стабильную форму витамина С. Это аскорбиновую кислоту смешиваем с вишневым соком и пребиотиком олигофруктозы. Таким образом, 2 чайные ложки закрывают до 40% потребностей витамина С у вашего дошкольника. Это вкусно, это удобно. Заходите по ссылке, смотрите отзывы и делайте свой выбор. Таким образом, я рассказала про 4 продукта, которые фактически пригодятся каждому ребенку как базовая поддержка иммунитета. Спасибо большое, что досмотрели это видео до конца. Переходите по всем ссылкам, изучайте информацию, оставляйте комментарии, вопросы, мы на все постараемся ответить. Спасибо!